Моє вітання для вас, шановні глядачі, Працює телерадія компанія СТЕП. І сьогодні мова піде про надзвичайно актуальну проблему в нашому місті. Всі ми добре пам'ятаємо прислів'я собака, друг людини, яке останнім часом сприймається дещо по-іншому. За статистикою в Україні щорік то частіше пси нападають на людей. Причина криється більшою мірою в тому, що в нашій державі відсутня чітка програма вирішення проблеми безпритульних собак. Дуже мало притулків, та й коштів на їх утримання немає. У жовтих водах постійно фіксуються нові випадки нападів собак на людей, про які щонедільно надходить інформація на міських оперативних нарадах. Вкуси. животных. За прошлую неделю поступило 5 человек. На данный момент сейчас почти 27 человек получают вакцинацию. Продолжают поступать случаи с укусами как своих животных, которые находятся на или в квартирах, или в частных дворах, также от животных, которые находятся на улице. Поэтому еще раз обращаюсь к жителям города, будьте бдительны в общении с животными. Регистрируются у нас заявы За фактами укусів громадян бродячими собаками, а також інколи є заяви, коли кусають і собаки, які утримуються мешканцями. Тобто по цим фактам розгляд проводиться. Довгий час у нашому місті проблемі поширення чисельності безпритульних собак не приділялося належної уваги. Тож безконтрольне існування цих тварин на зараз є проблемою, що досягла значних масштабів. Собаки, об'єднавшись у зграї, інколи до 10 тварин в одній, майже в усіх районах міста наганяють жах на пересічних городян. Особливо сильно відчувають страх ті жителі, що були свідками нападів або знають про такі випадки від своїх знайомих. Та найбільш усього небезпідставно хвилюються самі постраждалі, адже кому як не їм, пережившим на собі ці моменти зустрічі і почуття незахищеності, говорити про необхідність вирішення даної проблеми, звісно, реакція була іспух, очень сильний спуг. Я єля дошла до роботи. У мене від іспуга, руки ноги, трусились. Ну ви знаєте, це було даже как не страх, а вот обіда. страх уже как бы наступил потом. То, что, ну, действительно, я ничего не делала животным, ну, вот подбежала, просто вот, и схватила. Ну, скорее всего, да, это была обида. Причини нападу собак на людину не завжди зрозумілі. Вони можуть зненацька проявляти агресію майже без видимих на те причин. Спровокувати її може все, що завгодно: раптовий гучний звук, жести людини, відчуття страху перед твариною, порушення її території. Я живу 70-го училища. У нас там замечательний пустир, там де можна. выгуливать собак. Я выгуливала свою собаку. но я не учла момент, что могут быть пришлые собаки. Конечно, они на мою собаку среагировали, пока я свою собаку оттягивала. И вот одна из них меня цапнула. Не доходя до исполкома, дом, который находится по Гагарина, к нему примыкает э, забор. Вот между домом и забором э, есть щель. Мужчина с женщиной шли с собакой большой. Две собаки выскочили вот именно через эту в щель заборную и на эту же собаку с агрессией начали лаять. Я оказалась между ними. Ну и, собственно, вся злость была возмещена на мне. Был очень такой сильный удар, конечно, по ноге, я прочувствовала. Шла с обеда, так сказать, это произошло улица Гагарина, напротив бывшего ресторана «Желтые воды», бруснички, вот как раз во дворе подбежало ко мне пять собак, начали на меня лаять. И одна схватила сзади за ногу. То есть я никаких, то есть абсолютно я ее не, как не провоцировала, шла, она меня подбежала и начали хавки, схватила за ногу. Страх, образа, біль це перше, що відчуває постраждала особа. Але ставши жертвою нападу і трохи оговтавшись від природнього шоку, приходить розуміння, що дана ситуація є початком довгих неприємних процедур, які вкрай необхідно зробити для збереження власного здоров'я. Хороший мильний раствор, абичне хазяйственне мила, то що мені сказали на скорої помощі, то дівчатки зробили там. На приемном покое антисептиком потом обработали, потом рану это самое перевязали, ну как бы, ну и сделали первый укол. Сейчас я принимаю при э, травматологическом отделении прививки, нахожусь под наблюдением. вот э, После, завтра последняя прививка у меня, после чего мне потом нужно будет обращаться в поликлинику, где будет продолжаться курс прививочный или укулы. Я еще пока этого не знаю. Там уже все скажут. Я поехала во взрослую поликлинику к травматологу. Там мне сделали прививку первую от столбняка, получается, и сказали, что я должна ехать в больницу брать. Вет врача или там, кто там будет, вести на это место, где меня укусили. Э -э затем врач посмотрит, как бы возьмет на учет эту собачку. Если она будет здорова, меня колоть не будут от бешенства. Ну, так как ее не обнаружили через 15 дней, то, соответственно, меня сейчас колят. Собачка укусила меня 1 августа. Последний укол будет 12 ноября. То есть я лежала сначала в травматологии, то есть на полустационаре меня там кололи. Потом выписали, сейчас я хожу в новую поликлинику, продолжаю лечение там. И две недели это в травматологию. Они говорят, когда приходите, когда уколы колоть. После двух недель, там, по-моему, на 28-й день делается укол уже у травматологов. В поликлинике в нашей городской. И потом на 90-й день укол делается в руку. У каждого может быть своя реакция, конечно, на компоненты этого укола. Там, у меня, допустим, болела голова сильно. Ну, это чисто индивидуально. В принципе, предупреждали, надо и диету соблюдать, цитрусовых не есть, шоколада не есть то есть алкоголя а не пить, потому что организм неизвестно как отреагирует, отреагирует когда вот именно принимаешь такое лечение. Ну, естественно, конечно, нога беспокоит, очень большая шишка от удара челюсти собаки. Не очень приятное, конечно, состояние. Окрім шприців, які потрібно придбати за власні кошти постраждалим, курс лікування і сама вакцина проти сказу є безкоштовними, хоча й тут не обходиться без проблем, які на поки що вдається врегулювати. Проблема у нас была с вакциной, потому что антиробическая вакцина против бешенства она не в таком большом количестве. Мы не ожидали, что у нас будет э, прививаться сразу порядка 27 человек. Да. Вакцинация одного человека, нам обходится вакцина, это где-то 600 гривен на полную вакцинацию. Э, на месяц нам где-то нужно порядка 30 доз. Но э, сейчас проблема с вакцинами в Украине, они вот только прошли перерегистрацию, у нас вакцина закончилась, поэтому... Спасибо, э, дотихаткам. Они нам дали в долг 20 доз, потому что мы уже нечем было нам вот эти 5000 лет, которые поступили, нечем было уже перевевать. Мы начали им вакцинацию, получим в общем-то по гарантийному письму, мы им вернём эту вакцину. Сегодня уже можна говорити, що питання з безпритульними тваринами залишається на постійному контролі у міської влади. Проблема да є, проблема велика, ми стараємося з нею працювати. Першим значним кроком у вирішенні проблеми з безпритульними тваринами є придбання спеціальної рушниці для зручності відлову неконтрольованих тварин, шприцемету за рахунок міського бюджету. Шприцемет із Затурн-Германії іміняється по всьому світу. Це не огнестрельне озброєння, це пневматичне озброєння. Е-е, спеціалізовано, спеціально для е-е уколів на відстані. шприц вот такого плана значит заряжается лекарством вовнутрь Тут пневматика выдавливается за счет воздуха дальность полета шприца будет где-то в районе 10-15 метров убираем цель и стреляем вот таким вот образом шприцы многоразово используем все ломается собаки могут грызть ломать зубами то есть это расходный материал надо покупать заново Ну, в принципі, по інструкції, як би, можна до п'яти разів. Медична рушниця була придбана відносно недавно, близько місяця тому. І лише з її появою ситуація з мертвої точки почала поступово зрушувати. Согласно закону регуляція численності бездомних животних пройшов путем біологічної стерилізації. бездомных, только бездомных животных простерилизовано а, порядка 60, это не включая август и сентябрь. В августе простерилизовано порядка 15 собак, и вот за первые 10 дней а, сентября тоже порядка а, 15 собак. не можно процесс? А, только сейчас мы начали а, работу с, а, непосредственно с изъятием животных с улиц. Что а, не позволяет э, увеличить это количество. Пункт передержки. Фактически сейчас мы э, всех этих собак, которых мы изымаем э, с улицы, проводим операцию, мы всех э, держим практически на территории клиники, у себя в клинике. Это работа постепенная, потому что клиника может справляться, ну вот, 5 животных в день стерилизации бездомных животных у нас есть еще большое количество задач которые мы выполняем помимо такой стерилизации то есть это в общем то тот максимум который может сделать клиника на сегодняшний день фактически делаются определенные моменты, которые позволяют через три дня животное уже выпустить опять в окружающую среду. Это дает возможность максимально эффективно и максимально быстро делать этот оборот и, в общем-то, стерилизовать максимально большое количество животных. Вместе с этим хотелось бы, в общем-то, еще раз акцентировать внимание на том, что те животные, которые проявляют агрессию, те животные, которые абсолютно асоциальны, они будут согласно действующего законодательства эвтаназированы, то есть усыплены. Процент таких животных при непосредственном изъятии с улиц может составлять 10-20%. Вот эти животные выпускаться назад уже не будут. Такими темпами в течение какого-то определенного времени мы, по крайней мере, остановим увеличение численности снизим очень достоверно и очень э, сильно снизим агрессию этих животных. От вас, от вашей клиники и ваших противников зависит самые процессы стерилизации э, э, тварин и удерживания на территории, так? Непосредственно предоперационное содержание, э, стерилизация, вакцинация, чипирование и послеоперационное содержание – это то, что делаем на сегодняшний день мы. Согласно той программе, которая принята, программа поводжения с беспритульными тваринами на территории места Желтые согласно этой программе, в общем-то, должен быть создан пункт передержки, в котором будут содержаться эти животные, и задача клиники будет просто стерилизация. Ну, стерилизация, чипирование и вакцинация от бешенства. Сейчас вот содержание, послеоперационное содержание и возможности врачей, возможности клиники являются вот этим вот лимитирующим компонентом. И хотелось бы поблагодарить немецких Благо... немецкие благотворительные организации, которые платят за стерилизацию наших желтоводских собак. В общем-то, не было бы этой помощи, вся бы эта программа стерилизации с теми суммами и с теми, в общем-то, пожертвованиями, она бы давно уже остановилась так на уровне одной собаки в месяц. Цей пункт утримування тварин, який має бути, его повинно сделать за рахунок міського бюджету, так? Согласно программе, да. Сейчас куплено ружье, сейчас идет работа по созданию вот этого вот пункта передержки. И, в общем-то, мы видим понимание в этом вопросе. Реальную помощь, тот же шприценат, та же возможность брать машину. И, в общем-то, это радует, потому что вот в течение двух этих предыдущих лет, когда мы занимались стерилизацией, бездомных животных. Это делалось просто на каком-то энтузиазме. Пока реально выезжает врач, реально выезжает машина волонтера или машина БЖРЭО, пока предварительная договоренность такая, ну, в общем-то, для того, чтобы эта работа не останавливалась. И для того, чтобы мы имели возможность выйти прежде всего к неуправляемым, к неконтролируемым животным. Отже, якщо если можно, на сегодня більш конкретніше, кто помогает вам в этой работе? Есть такая группа ВКонтакте, помощь бездомным животным в городе Желтого Воды. Подписаны на эту группу порядка тысячи человек. Реально работают 5-6. Те 5-6 человек, которые работают, знаете, им памятник надо ставить. Потому что на люди, которые ездят на своей, в общем-то, бизнес-класса машине и собирают бездомных животных и привозят их сюда. И люди, которые стоят по 5-6 часов в операционной, помогают врачу на операции, то, в общем-то, я считаю, что это вот... Это вот то самое воплощение в действии своих взглядов и своего мировоззрения. Не моя цель и не моя задача каким-то образом призывать кого-то к чему-то, но если бы вся группа имела возможность пожертвовать раз в месяц 3 гривны, вся вот эта вот тысяча человек, либо в крайнем случае потратить 40 минут в день один раз в неделю, это было бы как минимум по деньгам 3000 не нам. Волонтером. Для того, чтобы кормить, для того, чтобы помочь и построить, и сделать вот этот пункт передержки. Либо питомник таким, какой он, в общем-то, должен быть. А предприемства допомогают? Ну вот сейчас, наконец-то, мы нашли отклик у БЖЭЛ. Пример шприцемета – это реальная помощь нам в том, чтобы с этой работой справляться. Вот. Наконец-то мы начинаем работать в одном направлении. Благодаря этому инструменту я надеюсь, что в общем-то эта работа наконец-то э, пойдет вот и по тем животным, которые представляют непосредственную угрозу и которые в общем которых изымать было очень тяжело с улицы. Звичайно, ми бажаємо ні в якому разі не стати жертвою нападу. Однак, якщо зустріч з агресивною твариною неминуча, запам'ятайте кілька рекомендацій, які можуть знадобитися. Отже, якщо пес готовий кинутися на вас, перш за все потрібно зупинитися і оцінити поведінку тварини. Ні в якому разі не робити різких рухів, не повертатися спиною і не тікати. Це все може викликати ще більшу агресію собаки. Якщо пес кинувся на вас, виставте перед собою будь Яку річ, що маєте в руках, наприклад, сумку, пакет чи парасольку. Тоді тварина вчипиться у неї. Собаки реагують на звуки, тому потрібно дуже голосно викрикнути. Також кинути щось їстівне може відволікти увагу тварин. А ще дієвий засіб це балончик з перцевою сумішю. Такий стан речей, звичайно, не тішить, і хвилювання громадян з цього приводу є зрозумілими. Однак, якби не було задії безпритульних тварин, не відповідає конкретна особа. Особа. Зовсім інша ситуація з тваринами домашніми. Є неодноразові випадки, коли самі власники, порушуючи правила вигулу домашніх собак, виводять тварин у місто без намордників і навіть не тримаючи на повідку. Всі собаки, які виводяться за преділи квартири, повинні бути на поводці. Це чітке требование правил, і здесь нет зависимости від того, яка порода, який розмір собаки. все животные должны быть на поводке. И, в общем-то, это элементарное уважение к тем людям, которые живут рядом с нами. Обязательно намордники для тех пород, которые могут представлять хоть какую-то опасность для человека. Ну, то есть, в общем-то, здесь не всегда, э -э, по, в общем -то, не всегда играет роль размер собаки. Uh, Иногда что-то вот такое совсем маленькое создание может представлять куда большую угрозу и опасность, чем внешне большая собака. То есть, в общем-то, этот перечень учитывается, но на поводках должна быть каждая собака. Если животное содержится как сторожевое в пределах двора, то с привязи оно должно спускаться только... В том случае, когда обеспечены условия, что, э, что это животное не выйдет за пределы э, этого двора. Тож власникам домашніх тварин, зокрема собак, хочеться нагадати, а декому й довести до відома, що порушення правил тримання собак і котів, згідно статті 154 Кодексу України про адміністративне правопорушення тягне за собою попередження або накладення штрафу. У разі повторних випадків порушення правил, сума штрафу збільшується, а тварина конфіскується. Це питання, я знаю, що і міський голова неоднократно піднімав. Тобто питання вирішується. Міліція, на жаль, більшість частиною фіксує ці події. А до осіб, які неналежним чином утримують собак, мною надане відповідні доручення на складання протоколів і притягнення. Осіб, які не чином утримують домашніх тварин до адміністративної відповідальності, за рік у жовтих водах було складено 5 адмінпротоколів за статтею 154, які направлені для подальшого розгляду адмінкомісією. Отже, підсумовуючи усе вище сказане, можна констатувати, що за один день проблема з безпритульними собаками не вирішиться. Для цього необхідно виконання таких обов'язкових умов, як прийняття нормативних актів, що обмежують розмноження тварин, поступове проведення програми стерилізації і роботи притулків, виховна робота серед населення. А прискорити цей процес можливо лише якщо займатися справою гуртом, не перекладаючи відповідальність на. Окремих осіб лише бездійно критикуючи щодо власників домашніх собак. Важливо пам'ятати, любов до тварин не знімає відповідальності за порушення чинного законодавства. Лише усвідомлення цих простих істин допоможе вирішити вкрай наразі актуальну проблему в нашому місті задля спільного спокою і збереження здоров'я громадян.